Никитин утро. Звезды меркнут и гаснут, в огне облака. Белый пар по лугам расстилается, по зеркальной воде, по кудрям лазняка. От зари алый свет разливается, дремлет чуткий камыш. Тишь без людей вокруг, чуть приметна тропинка росистая. Куст заденешь плечом, на лицо тебе вдруг с листьев брызнет роса серебристая. Потянул ветерок, воду морщит, рябит. Пронеслись утки шумом и скрылись. Далеко-далеко колокольчик звенит, рыбаки в шалаше пробудились. Сняли сети шестов, весла к лодкам несут, а восток все горит, разгорается. Птички солнышко ждут, птички песни поют, и стоит себе лес, улыбается. Вот и солнце встает, из-за пашин блестит, за морями ночлег свой покинула. На поля, на луга, на макушке ракит, золотыми потоками хлынула. Едет пахарь с сахой, едет, песню поет. По плечу молодцу все тяжелое, не болит ты душа, отдохни от забот. Здравствуй, солнце да утро веселое!